Скажите пожалуйста, что знаете ли вы, кто такие скинхеды? Ну типа националист. Да, знаю. Скинхеды? Я не знаю. Да, немножечко. Я не знаю. Мы же, нам по 70 лет. Что мы знаем? Конечно. Как вы к э, Ну я скинхедом кинхедам. был. Скинхеды? Это... Сейчас. Все, подожди. Нет. нет. Серьезно? Серьезно. Ну, смутно, если честно. Ой, нет. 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 Конечно, знают такие скинхеды. А как вы ставитесь к этому? Ну, все-таки, это несправедливо быть только националистами. Все нации, как бы, обязаны иметь уважение от других национальностей. Нация не делает человека человеком. Людина может быть любой национальности, хорошей и плохой. Никому ничего плохого не имею, все хорошо. Mm, ну, наверное, больше негативно, чем позитивно. Почему? Не знаю, как-то не поддерживаю их взглядов, что ли. Молодцы, ребята. Продвигают культуру. Хотя бы даже культура в моде, я так скажу. Ну, честно говоря, против. В наше время чистотой крови никто не отличается. Как сказать, нейтрально. Плохо к ним отношусь, да потому что они, ну, во-первых, начинают не словами объяснять, а действиями. А сначала надо пробовать словами, дерутся вечно, подходят. У нас, слава богу, таких не замечало, вроде нету. Это в России вроде более приветствуется. У нас таких вроде нету. Пацаны, наверное, исправляют, поэтому и не появляются. Я не поддерживаю в том смысле, что нельзя так. Это, это ближе к нацизму. Ну, потому что они там пропагандируют расизм, насилие определенное. Как бы я не вдавался в подробности, что что и какие именно там они какая у них как сказать, направление. направление да но в целом я думаю насилие расизм высшая раса